Гость нашей встречи Андрей, давайте поприветствуем его. Можно я сидя? Здесь это наш человек. 10 месяцев трезвости, домашняя группа «Ветер перемен». Тема «Любовь на расстоянии». Регламент высказывания 40 минут, за 5 минут я предупрежу, и 10 минут на вопросы. Всем здравствуйте, меня зовут Андрей, и я алкоголик. Привет. Да, завтра у меня 30 сентября получается как 10 месяцев. Вот. Ну, такая вроде не круглая дата, но дата все равно. Даже вот, короче, не знаю, с чего начать, потому что в голове все перемешалось. Вот. Такая тема интересная. Вот. Когда она просто мне стрельнула, короче, это было недели 3 назад. Я прям проснулся часа в 2 ночи и долго не мог уснуть, короче, кубатурил. И вот прям вот высшая сила мне такая: надо тебе, короче, рассказать и все. Я прям надо. Ну, думаю, все, пора проскипятирить. Это моя первая спикерская. Конечно, волнение у меня очень такое серьезное, я волнуюсь, но, как говорится, надо сделать первый шаг, а потом по накатанной поедет. Ну что, немного о себе. Употреблял я до 40 лет. И говорят то, что в 40 лет, ну, нельзя как бы день рождения праздновать, да, ты умрешь. Ну, в принципе, у меня так и получилось, что в 40 лет я умер, только я, это тот я, который был в употреблении всю жизнь. Вот. Употреблял я с раннего детства. Я там не помню первую рюмку, во сколько выпил там. Вот. Но в 13 лет я уже при маме открыл спокойно бутылку пива и в поезде пил ее вообще без угрызения совести. Вот. И тут у меня в 13 лет умер отец, и я вообще стал неуправляемым, можно так сказать, и алкоголь влился в мою жизнь. Но, наверное, давайте начнем с самого начала. Семья у меня такая была среднестатистическая. Мама училась, когда я родился, она на повара училась, потом стала шеф-поваром военной части. Папа у меня был морской. Вот. И редко появлялся дома. В принципе, мы жили, ни в чем себе не отказывали. Отец изредка ходил на Японию, и у нас были японские шмотки. Это 80-е годы, это был шик. В принципе, шикарно. Я еще в школу не пошел, уже катался на японских мопедах, хотя мои там, кто жил там по соседству, соседи, им разрешалось на мопедах кататься с 14 лет. А я там еще в школу не пошел уже. На мопедах на японских катался, естественно, там. Все девчонки там были мои, там, лишь бы покататься. Я их всех катал. Я любил это делать. Мне было за радость. И вот как-то вот с детства меня родители как бы приучали вот, любить людей, делать добро. И вот это вот семя они мне заложили еще изначально, вот, прям с рождения. И когда я начал подрастать, у меня вот такие вот как добрые поступки там, они вот, ну, делались уже на автомате. И я порой не замечал, что, ну, сделал, да и сделал, что я и в голове-то не отложил. Просто я сейчас вспомнил такой момент, мне было 5 лет, соседка заходит к маме и говорит: ой, а вот ваш Андрюшка со мной уже сегодня 5 раз поздоровался. Ну, я ходил, ну, приятно мне было с бабушкой поздороваться. Я вот здоровался, и вот это вот творить людям добро.
Это вот сейчас в программе, когда я пошел по программе, я просто отмотал всю жизнь свою назад, и оказывается, я столько много делал добра, по сути, вот так вот разобраться, но не меньше я и делал пакости. Я очень пакостил, ложь была у меня вообще на первом месте в детстве, когда там я в 3 классе прогулял 3 четверть. Хотя у меня в дневнике, в тетрадках, домашние задания, оценки, росписи, все было. Но когда учительница в марте пришла и говорит: а что у вас, Андрей-то выздоравливать собирается? Она говорит: в смысле, он не болеет? Как не болеет? Его всю 3 четверть не было. Я там, далеко в школу было ходить зимой через парк, и мне лень, я лентяй. И мама говорит: вот ты как уж на сковородке выкручиваешься. Я не могу тебя поймать вот так вот. Я узнаю правду только уже, когда все случилось. Вот. И вот как-то вот у нас так все получалось в семье, то, что отец в морях, и он редко был дома. Но я вот скучал по нему, я ждал его, вот эти вот моменты, когда он приходил с рейса. Я вот сейчас вспоминаю, я настолько счастливый человек был, что прям аж у меня душа разрывалась, как говорится. Но в 13 лет он покинул нас, и мне пришлось все брать на свои плечи. У меня старшая сестра на 3 года, она училась, и начались как раз 90-е годы, и я прекрасно понимал, учеба это не для меня, у меня криминал в голове крутился, а вот сестре надо учиться. Но чтобы учиться, надо что-то с деньгами делать, потому что мама тоже была зависимая. И когда отец умер, она пошла в тайгу работать и работала 20 дней в тайге, 10 дома. И вот эти 10 дней дома, она, когда не было огорода, она загуливала хорошо, она выпивала и могла уже на 3-й день там зарплаты не видеть. И вот это я понимал прекрасно. То, что денег нету, а сестре надо учиться. И мы переехали в другой район, он там недалеко был, 15 километров от нашего поселка, где мы всю жизнь прожили. И мы все равно ездили к бабушке. У нас бабушка жила в Заветах, а переехали в Ванино, там 15 километров расстояния. И мы все равно ездили в Заветы, потому что все наши друзья, все у нас было там, в Заветах. Нас Заветы прям не отпускали. И мне пришлось идти работать, чтобы сестре было на дорогу, на ту же, чтобы ей было что-то взять в школу, покушать. Я это прекрасно понимал, хотя с сестрой у нас отношения были, всю жизнь мы воевали. Но все равно в душе я ее любил. Я делал вот эти вот вещи, которые, мне не хотелось как бы там шибко прям с настроением все это делать. Но я делал, потому что я понимал, что отца нету, мама тоже там так как бы, получается, ее 3 недели нету в месяц. И кто там за кем смотрит, я уже не знал, потому что за мной смотреть это было бесполезно. Я там такой озорник был, что и на учете милиции стоял уже в 13 лет. И там милиция для меня это так, уже как всех участковых знал такой. И вот тут вот мне пришлось пойти работать. Я как сейчас помню, я очень много раз по вечерам я прям рыдал в эту подушку и спрашивал у папы: папа, ну что же ты сделал? Что же ты оставил нас? И мне вот прям сейчас так тяжело это вспоминать. И я почему-то в тот момент
осознал, понял, что мне надо вытягивать свою сестру. И я ее начал вытягивать, она благополучно закончила 11 классов, отучилась, все, но лихие 90-е дали о себе знать. Я начал попадать в такие компании, где было не только алкоголь, там тяжелый наркотик, но, слава богу, я их не застал. Он как-то оградил меня от этого, но алкоголь вселился в меня хорошо. И просто такие вот моменты бывали, что меня, по идее, убить должны были, но каким-то чудом я оставался жив. И я тогда начал понимать, что жизнь – это бумеранг. Что как бы я плохо себя не вел, я делал хорошие поступки, и, наверное, поэтому я остаюсь жив. И для меня высшей силой в тот момент был мой отец. В Бога я не верил. Я всю жизнь не верил в Бога. В один момент просто как-то я увидел попа в 12 часов ночи, пьяного, мне там было тоже лет 13-14. Он когда вываливается там на этом посту, и у меня прям отвращение еще, я так-то не верил в Бога, а тут когда увидел этого пьяного попа, я вообще прям, о, какие тут церкви, что вы, о чем вы говорите? Но все равно мне было вот это вот приятно делать. Приятное добро делать людям. У меня один такой момент был. Мне уже было 20 с копейками, где-то 22. Я уже хорошо сидел на стакане. И денег у меня, в принципе, хватало. Меня в 14 лет забрал один военнослужащий, знакомой мамы, и пристроил к себе. Он с армии как бы уволился и в 90-е годы решил открыть свой бизнес. И забрал меня под крылышко. И вот эта высшая сила так сработала. Я у него отработал 14 лет, у одного человека отработать. Вы представляете, 14 лет на одном месте. Но я там был в шоколаде. Я там был правой рукой у него. У нас была шиномонтажка, ларек и приемка цветного металла. Я в его отсутствие замещал его полностью, контролировал ларек, шиномонтажку и стоял на приемке металлолома. То есть деньги для меня не имели никакого значения. У меня их было просто тьма тьмущая. Я в 98 году купил маме квартиру, прям просто задался целью что-то, купить маме квартиру. И прям буквально там за 3-4 месяца я деньги откладывал и взял и купил ей квартиру. Для меня вообще это не проблема была. И вот когда я периодически ездил в Комсомольск за деньгами, давали нам 100 тысяч долларов на поясе, мы возили. Вот. То один, то вдвоем, как бы анонимно все, никто не кидался, нормально, тоже с высшей силой все это было. Я вот сел в поезд, думаю, что, тут ночь ехать, как же я без своего любимого напиточка-то? Обязательно. Я увидел, ехал парень молодой, и с ним его младшая сестренка. И у них была вот прям вот один доширак в мягкой упаковке, они его в тарелку прям накрошили и на двоих. И мне что-то, короче, внутри себя как перевернуло, прям, я говорю, вы что, как это? Ну, я с ними завел диалог. Оказалось, девчонка ехала провожать своего брата на паром. У нас через Ваню на паромы ходят.
Он на Сахалин, а она туда-обратно. И мне как-то так не по себе стало. Я их пригласил в ресторан, накормил их там. Вот. Поезд приходил рано утром, а вечером только отправлялся. То есть девочка получалось так, то, что отправляла своего парня, ну и своего брата на паром. И целый день ей там нечего делать. Может быть, она этого не знала, но все равно там лет 15, может быть, где-то было. Я говорю, ты не переживай, короче. Я сегодня тебе покажу Савгаванско-Ланинский район. Приехал на работу, наврал там кучу дров, сказал, говорю, так, короче, у меня там жена дома, блин. Я не могу сегодня, надо ей помогать. Начальник говорит, ну ладно, надо так надо, езжай. Приехал на работу, домой, сказал, говорю, на работе завал. Надо быть на работе. Она, ну, на работе так на работе. Я поехал на работу. Я поехал в Лально, забрал эту девушку. Мы посадили ее брата на паром. Я вот катал ее везде. Как раз была вот осень такая хорошая. У нас природа очень красивая. Когда вот все, вот это вот бабье лето в разных тонах, цветах, настолько тут красиво. Я ей показал все достопримечательности наших районов, двух. И вот она села, когда на поезд. Я этот поезд провожал еще взглядом. Думаю, вот девчонке повезло вот так вот попасть вот, в незнакомый город. Я ее там накормил, там, на машине провозил весь день. Там. И вот в тот момент я настолько вот, я не знаю, что со мной произошло, прям какая-то по всему телу вот такой шук. Я получил удовлетворение, кайфа. Я прям кайфанул. И я начал вспоминать, что, оказывается, у меня такие моменты были. Когда у меня девчоночка одна знакомая, ну мы как бы дружили, бандой, там у нас человек 20, друг детства, можно сказать. И вот у нее на 20-летие не было денег. Ну просто вот так получилось, что ну нету денег и все. Я там тоже подружке одной говорю, Наташа, ты ее, короче, уводи куда-нибудь. У нее 19 февраля был день рождения. Я говорю, а мы в ее квартире забабахаем праздник души. Она, что ты придумала? Я говорю, ну просто день рождения, стол накроем и все. Мы накрыли стол. Ну, начальник меня выдернул вечером на работу. И я настолько вот хотел посмотреть вот ее взгляд, когда она зайдет домой, что вроде ничего не предвещало такого события, там, торжества. А мы там раскрасили, там гирлянды еще остались с Нового года, вот эту комнату все сделали, все красиво, столы пацанами причем все делали, пока девчонки гуляли, вот так вот получилось. И я тогда так на начальника обиделся, что говорю, Саня, ну блин, у Светки день рождения, там я все сделал, как бы это организовал, поприсутствовать. А ну видишь, какая вот ситуация, что ну вот ты ну, вот сейчас и сейчас нужен здесь. И все, я никуда не могу деться. Не могу тебя отпустить. И я остался на работе. И вот эта вот любовь к людям, она у меня начала умирать, вот эти вот все мои, то, что я делал, она начала у меня потихоньку умирать. Я не замечал для себя, как это получалось, но просто когда в 19 году мама умерла, я уже все на себе поставил крест, и я водку глушил, спирт глушил прям стаканами. Я ничего не замечал. Я уже только потом начал осознавать, что мне пипец пришел. И то, что я перестал делать добрые дела какие-то вот бескорыстные. И почему так получилось, я не знаю.
Но вот потом уже с приходом в АА, в программу, когда я уже начал копать свою жизнь, что произошло, что да как, я очень понял хорошо, что вот это вот моя любовь на расстоянии, я ее так называл, к людям, она была у меня всю жизнь. И сейчас с приходом в АА, она у меня, эта любовь проснулась. Я прям вот, я вот это сейчас, вот после второй раз с репцентра 10 месяцев как вышел, а первый раз я попал в 2020 году. У меня получается, ну как бы 2 года, но один срыв был. И вот за эти 2 года я очень много, так сказать, о себе узнал нового, доброго, хорошего, да. И вот эта любовь, она наполняет мою душу, она наполняет мое сердце. Мне хочется жить, мне хочется дышать. У меня вот третья жена, у меня 3 жены было, я разведен. Вот. Но третья жена у меня с ребенком, они в Башкирии. Они вот тоже как бы далеко, но когда я с ними разговариваю по телефону, они вот у меня вот прям в душе и в сердце, мне как-то отпускает, мне легче становится, когда я их слышу. Я вот, когда положу уже телефон, уже потом понимаю, что, блин, елки-палки, как я сильно их люблю. Вот как мне вот иной раз хочется туда уехать, но я не могу пока. Пока я отпускаю эту ситуацию, как бы я ничего сейчас не могу поделать. Но вот эта любовь, она у меня разгорается с каждым днем все больше и больше. И чем она больше разгорается, тем мне больше охота вот дышать этим воздухом, этими чувствами. И вот я не знаю, как это объяснить, но вот у меня внутри вот прям все переворачивается. Когда я вышел сейчас, когда мне предложили в марте поехать заработать денег, я прекрасно понимал то, что командировка, нельзя, как бы есть рекомендации не уезжать пока, там посещать группы. А мне предложили в командировку съездить, и подзаработать. Но я понимал, что в командировке у меня не будет возможности ходить на группы. И я поехал. И в то время я уже так хорошо начал искать Бога, как я его понимаю. Когда мы решили поехать, нас было 4 анонимов из всей бригады. Я такой думаю, хорошо, 4 анонима. Это же здорово, я ж не один, потому что один у меня не получится. Я сразу сказал, я говорю, если я один поеду, я могу замкнуться в себе и, могу опять сорваться. Я этого не хочу, я не поеду. Мне начали говорить, не переживай, мы вчетвером едем, все хорошо. Я, ладно. Но перед самолетом уже так получилось, что из всех 4 мы остались вдвоем с анонимным. И второй анонимный, хоть и анонимный, но он не идет по программе. Но меня это насторожило, и я улетел. Я улетел на Сахалин, отработал там удачно месяц. В принципе, из работы мы там ничего по своей работе, что нам надо было сделать, мы ничего не сделали. Мы там переквалифицировались. Но в этой поездке на Сахалин я открыл для себя вот этот вот
Я когда увидел белый снег на Сахалине, он настолько белый, вот это воспоминание о Сахалине. Я сразу вспомнил Сахалин почему-то, когда я был маленький. Потому что отец морской был, и мы на Сахалин часто мотались. Он на пароме работал, как бы, и для нас Сахалин это он как в Северный, допустим, съездить на автобусе, прокатиться туда-сюда. Мы любили на паромах кататься. И вот именно на Сахалине ко мне пришел Бог. Он прям вселился в меня. И я стал прекрасно понимать, что все, вот он контакт произошел, и что дальше без него у меня вообще никаких шагов не будет, никаких действий. Я не смогу без него дальше двигаться. Потому что когда в детстве у меня были родители, я как-то на них опирался, у меня была опора. Потом я остался один, и я умер в 40 лет. А теперь у меня вот есть Бог, и я сейчас иду с Ним. И моя любовь к Нему растет также с каждым днем. Вот где Он, да, Он вроде далеко, а если так разобраться, Он же вообще, вот Он во мне сидит, вон прям в сердце, в душе, в моей. Его не вырвать уже, все. И вот эта вот любовь на расстоянии меня греет. И я хочу жить. Как-то так. Спасибо. Спасибо. Спасибо тебе за твой разносторонний богатый опыт. И у присутствующих, если есть вопросы, можете задавать. Пожалуйста. Привет, Владимир, спасибо за спикер. И вообще неожиданно, да, что я пришла, потому что я вообще редко бываю на вашей группе. Я шла с онкологией, с девочками потрещала. Думаю, дай-ка забегу. Во-первых, я не знала, что ты Андрей Т. Честно, думаю, что за Андрей там? А когда зашла, конечно, я поняла, что это ты. Вот. Интересно, интересно. Я вот тоже, да, где-то какие-то моменты уловила. Вот сейчас вот сидела свое, вспоминала, да, детство. Что у меня тоже, да, такие были же поступки порой. Это потом уже дальше больше, что уже было ты мне, я тебе. А вот именно когда ты только рос, да, когда вот формировалось твое вот это вот, ну, там, маленькое вот это твое существование в этом огромном мире, я тоже помню, что я вот, мне прям нравилось делать вот эти вот добрые поступки, да, там где-то бабушке помочь что-то во дворе и так далее. Но я сейчас не об этом. Расскажи, пожалуйста, вот как сейчас у тебя вот продвигается, ну, по программе, там, работаешь ты со спонсором, нет? Вообще, вот как сейчас складывается твоя жизнь в программе именно? Спасибо. Спасибо за вопрос. Да, сейчас моя жизнь кардинально поменялась, естественно. Вот. По программе я работаю. У меня сейчас, ну, я как бы заново начинаю, я на первом шаге. Вот, у меня что-то не получается пока, но я стремлюсь все равно, иду, я не опускаю руки. И вот это вот вдохновение, то, что я каждый день вот молюсь, прошу Бога там о своем, да, что мне там, вот, чем я могу быть полезен, там, туда-сюда, что мне надо, вот. Прошу ему показать там, ну, у меня свой диалог как бы. И мне, да, я иду по программе, мне это нравится. И с каждым днем я все больше и больше пытаюсь. Я понимаю то, что я вот сразу всех людей полюбить не смогу. Что кто-то мне все равно, ну, не нравится как бы. Но на данный момент я понимаю, что кто мне не нравится, не надо его отталкивать. И как бы получая, как говорится, стань проще, и люди к тебе подтянутся. Вот у меня вот так вот, наверное, получается. Спасибо. Спасибо. Ответил? Да. Виктор Алкоголик. Спасибо тебе, Андрей. Я уже тебя поблагодарил. Вот книга, да, наша, она же о чем?
найти, ну, путь к Богу. Да. Ну, с твоей спикерской я понял, что все, ты уже Бога нашел. И слава Богу, ну, пришел к Нему. И вопрос, так если ты Бога нашел в себе, тебе сейчас нужны эти шаги? Такой с подковыркой. Да, я тебе скажу, да, мне нужны эти шаги. Потому что программа, насколько я ее понимаю, она состоит из 12 шагов. Правильно? Правильно. Ну, это я вот, ну, я так понимаю. Она состоит из 12 шагов. И все равно эти 12 шагов мне сделать необходимо. Это мне нужно. Для моего выздоровления. Спасибо. Ответил? Да. Андрей, привет всем, Татьяна, алкоголик. Привет. Наркоман, как выяснилось. Наркоманка, как выяснилось. Какой вопрос? То есть первый раз, получается, ты не все шаги, но и всю программу прошел. И сейчас в нее первый раз только зашел, второй раз только зашел, чтобы пройти полностью. Сменил ли ты спонсора, то есть, или с тем же человеком пошел? И вообще, как у тебя со спонсором складываются отношения? К нему полное доверие или, как ты говоришь, ну, если не нравится, не отталкиваем, ну да, придерживаемся, или ну вот полное доверие, и как вот здесь у тебя, расскажи. Так, хорошо, смотри, Танюш, я понял твой вопрос, спасибо за вопрос. Первый раз, когда я вышел с реп-центра, я по программе вообще не пошел, я поверил в себя, и я сорвался. Второй раз, когда я попал в реабилитационный центр, я понял то, что без программы я не выживу. И мне это важно идти по программе. Когда я вышел с реп-центра, я взял себе спонсора, первого спонсора, и там что-то пошло не так, как у нас любят говорить, и я уехал на Сахалин. Вот. С Сахалина я приехал, мы с ним, у нас нормальные отношения, но я взял второго спонсора. Со вторым спонсором я дошел до 4. На 4 у нас что-то опять пошло не так. Ну, не у нас, наверное, у меня пошло не так. Потому что спонсора-то тут при чем? Это я такой, меня надо менять. Вот. На данный момент у меня сейчас 3-й спонсор. Я заново начал читать, я ее не прошел полностью. Я знаю, что мне ее надо пройти, и я буду проходить, потому что без программы, как оказалось, я выжить не смогу. И отношения у меня с 3-м спонсором очень доверительные. Я не вижу никакого смысла что-то утаивать, что-то скрывать. Я всю жизнь врал всем, везде, постоянно. Сейчас я этого не делаю, и скрывать мне нечего абсолютно. Поэтому со спонсором я работаю как здравствуй. Все отлично. Спасибо. Ответил? Да, спасибо. Спасибо. Да. Любовь на расстоянии, это, так поняла, жена, ребенок в Башкирии, который, да, находится? Ну смотри, тут вот как-то любовь на расстоянии, она получается ко всем всюду, с Богом тоже любовь, да, тоже вроде как на расстоянии, но она же в душе, с женой тоже на расстоянии, но тоже внутри. Брат там где-то далеко, да, там братья у меня, но они же все равно, и вот эта вот любовь на расстоянии, она вот меня греет, что я вот не могу вот их сейчас вот обгонять, поцеловать, приласкать там, доброе слово сказать вот им, вот как вот тебе. Вот поэтому был вопрос, ага, говорят, Вот. что у нас программа действий, что любить просто недостаточно, а подкреплять свою любовь действиями, то есть, да, то есть неважно, что ты там чувствуешь, самое главное, что ты делаешь.
Вот что ты делаешь? Я- Как ты проявляешь свою любовь к своим близким, да? Я- Кого ты любишь? Ну, во-первых, к жене финансово помогаю, вот, с родственниками, ну, и на звонке. Звонок для меня очень классный инструмент, он мою душу греет. С Богом я каждый день на связи. Что еще хотела услышать? Спасибо. Спасибо. Можно вопрос? Да, Привет, Андрей, Саша, алкоголик. Скажи, пожалуйста, как тебе в моменте удается любить окружающих людей, да? Если, какие инструменты, да, ты используешь, если они тебя, вот они тут, как, допустим, раздражают, прям бесят в моменте, просто тебе хочется использовать старую больную модель поведения и сказать: так, теперь секундочку, внимания, слушай меня. Вот какие инструменты ты используешь для того, чтобы продолжать их любить? Я так не говорю, там, слушай Нет, я меня. говорю, я про себя, я просто свой вопрос задаю, что... Да, вот. Я вот именно сейчас над этим, ну, как бы, не скажу, что там в первый-второй день работаю, но я уже начал работать над тем, что именно ловить в моменте себя. И как это у меня, в принципе, классно получается отслеживать в моменте, что когда вот именно вот этот вот взрыв моей, когда я там бешусь, там что-нибудь меня накаляет, у меня есть прям чудесный инструмент сказать себе: стоп, что я делаю, спустись-ка с небес на землю. Все, я прям беру паузу, там, 2 секунды, 3 секунды, прям, все, стоп. И в этот момент я переворачиваю все. Почему он меня бесит? Это что-то во мне не так. Это я понимаю прекрасно то, что мир я не переделаю. Я под себя его не построю никак. Мне надо меняться самому. Скажи, сталкивался ли ты с такой ситуацией, если при этом еще пока ты берешь паузу, вот стоп, только берешь паузу, он тебе нападает, прямо атакует, как заградил тебе просто вот в лоб, например, ну извини так вот за подругу, ну вот физически атакует тебя, вот, а ты в это время берешь паузу и пытаешься проанализировать, что делать, как ты поступаешь. Слава Богу, у меня таких ситуаций пока не К было. сожалению, случается, у меня конкретно что-то не так. Вот я почему и задаю эти вопросы. Вот, что- у меня, слава Богу, таких моментов пока нету. Вот. Но когда вот атака, я не знаю, как я себя поведу, но все Вот воля я тоже, Божья. понимаешь, что двоякое. Я, получается, как терпила, просто гриву свешиваю, и меня там то в автобусе побьют. Я понимаю, что это я, короче, говорю. Потому что изначально вот паузу не взял и начал доказывать свою правоту. Ну вот, может, если ты сталкивался, то тогда бы я перенял какой-то, понимаешь, опыт или инструмент. Я отследил уже, благодаря обратной связи, где я не прав. Ну вот, да, бывает, что... Я беру паузу, сразу молюсь и пытаюсь как-то вот. Но видишь, это главное вовремя вот этот момент ты правильно говоришь, отследить. А вот если чуть его затянуть, то все, Вот, уже. да, и тогда так. да. У меня просто были моменты такие, что, ну, вот потом я уже разбирал, что я прям наорал на человека, потом я, когда уже ору, я, что я делаю, стоп, а я уже такой, ему 3 слова такой, так, что-то уже сказал, такой, блин, и все, и замолчал, и такой раз это. Потом я, естественно, иду сразу, вот, буквально там, ну, вот отошел, там чуть-чуть, время прошло, там 3 минутки, я иду, я извиняюсь. Ну вот я так же делаю, но я вот хочу научиться именно вовремя в моменте ловить. Я вроде ловлю, но уже тогда, вот как ты расскажешь, когда я уже ору, понимаешь, этого не было. Вот раз начал орать, то уже докричать. Вот это у меня было, когда я только начинал вот именно ловить себя в моменте. Ну вот у меня вот сейчас это происходит. Вот это вот очень хороший для меня такой инструмент, ловить в моменте прям. Я вот над этим прям работаю. Ну, спасибо. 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 Виктор алкоголик. Слушай, я вот всю жизнь был убежден, что я знаю, что такое любовь. Но для меня было разочарованием, что оказалось, что я-то не знаю, что такое любовь. И я не любил вообще никогда никого, ни близких вообще. Я не умею любить, я не знаю, что такое любовь. Вот, сейчас, слава богу, у меня есть концепция любви, понимания. Вот как ты понимаешь вообще вот слово вот это, любовь? Что для тебя любовь?
Спасибо. Спасибо за вопрос. Да, такой вопрос, конечно. Что для меня любить? Ну, раньше как мы говорили, любовь, что такое любовь? Это 4 ноги под одеялом, да? На самом деле, вот для меня любовь – это вот мое отношение к тому человеку, без разницы, там, мужчина или женщина, да, насколько сильно я его люблю, да, как я к нему вот отношусь, что я могу для него то же самое полезное сделать. И вот получается, если я больше человека люблю, значит у меня внимания, доброты, тепла к нему больше исходит. Ну а если так, человек там, сосед, допустим, ну я его, конечно, не могу там послать, да, на 3 веселых буквы, но выйдя в подъезд, мне не составляет труда сказать там или добрый день, или добрый вечер, да. И когда он заходит с сумками или она, придержать дверь. Спасибо. Ответил? Татьяна алкоголичка. Андрей, скажи, пожалуйста, бываешь ли ты по дню нечестен или своеволишь, если такое проскакивает вообще твои инструменты? По части вот нечестности, как-то вот я еще первый раз, когда с Ребика вышел, у меня вот это вообще прям вот нечестность перевернула прям все. Я там жил на лесопилке, и там было хозяйство, и я там, короче, корма перепутал. И там спрятал, убрал, короче, и вот думаю, короче, не узнают. Там. Покормил другим, а это, короче, я очканул, что покормлю, да не тем. Ну, по весне, короче, откопалось это все, и начальница у меня такая, а что это такое? Я прям такой, блин, что же сказать, что сказать? Потом, да что тут, ходить вокруг да около? Короче, правду, как есть. И все, и вот, я и правду раз, и чувствую меня прям а что я ходил, 2,5 месяца или сколько там, с этим говном внутри. Для меня вот, я лучше сейчас скажу правду, чем я буду сладко лить ложью. Для меня вот эта вот нечестность сейчас, как бы она работает вот прям с того момента. Вот. Я могу что-то недосказать. Вот это я могу. А соврать для меня это как бы уже не то. И что ты там хотел еще? Своеволие, если проскакивает. Своеволие. Конечно, оно, наверное, у меня проскакивает. По-любому, потому что... вот тут тоже как вот своеволие. Я даже не знаю, но все воля Божья. Своеволие. Не надо, допустим, к примеру, в 5 часов на группу идти, я бросаю уже все, я что делаю? Своевольничаю. Вот как тут это вот разобраться? Я начальнику не наврал, я ему сказал, что в 5 часов, там, к примеру, я заканчиваю работу, все, и меня не трогайте, все. Это не своеволие, ты честно признался, как бы. Что тебе нужно время. Просто бывают такие моменты, что, у меня говорено, что в четверг я до 5 работаю, что, бывает, там, начальник звонит мне, там, ты где? Я говорю, да я поехал, как бы, в четверг. Как вот, своя воля, не своя воля. Я же поехал, мне же надо. Я же его в курс не поставил, что я сегодня поеду. А так, своеволие, что я хочу, моя воля? Да моя воля помогать людям жить, дышать, наслаждаться, любить. Это все от него идет. Какая моя воля? Не, вопрос в том, что, извини, да, сейчас скажу, потому что,
ну как вот принято, ну не то чтобы, ну старое больное поведение, взять что-то не так лежит, вроде оно никому не надо, я себе возьму, домой заберу, ну что-то типа Ну, того. воровства Бывают нет. такие? Воровства нет. У меня даже вот сейчас сколько вот в последнее время таких моментов с этими деньгами идет. Ну, выхожу в подъезде, вот 1000 валяется. Вот буквально неделю назад. Передо мной вышел парнишка, со мной живет, вместе живем. Ну, 1000 нормальные деньги. Отдал ему. Продавщица тут меня на 11 рублей хотела обмануть. 11 рублей сдачи передала. Считал, вернул. Для меня вот это вот вообще прям, не знаю. И вот оно идет, и идет, и идет. Ну как так вот? А я понимаю, что ну нельзя мне, это не мое. Что с Богом, поэтому. Ну вот, наверное, да. Спасибо. Спасибо. Есть еще вопросы у кого? Спасибо, Андрей, очень понравилось. Ну, можно обратную связь небольшую, да, вот каждый раз слушая то, что говорит Андрей, да, и когда слушаешь других, лично у меня такая идентификация происходит, вот мы все с разными событиями, точнее как, даже события одинаковые, как такое, вот мне до сих пор, я уже не удивляюсь. Вот все, что ты говоришь, оно отзывается вот прям четко, понимаешь, по ходу того, что ты рассказываешь, абсолютно все, что всех обманывал там и так далее, даже вплоть до каких-то моментов на работе, как там говоришь, что мне надо там ехать там в это, жене помогать, жене говоришь, мне надо срочно ехать там, даже схемы одинаковые, понимаешь, мы используем и так далее. Вот все, что ты говоришь, огромное спасибо, оно все отзывается. И, ну, как говорится, Бог в помощь. Я сам живой только благодаря программе. Очень приятно, когда видишь примеры. Вот, ну, у меня там 2 с небольшим, да, сейчас месяца, у тебя уже 10, да, ты считай, впереди идущий человек. И мне приятно перенимать твой опыт. Понятное дело, что отзываются события, почему задал вопрос про инструменты. Вот видишь, ты уже говоришь, что прорабатываешь, точнее, до следующего уже уровня той проблемы, которую я сейчас проживаю. Понимаешь, спасибо. Я вот тоже сейчас ты мне ценную информацию дал в плане в моменте проработать. Поэтому спасибо огромное. Твой опыт ценим. Спасибо. Спасибо.